В одном из отдаленных сел наблюдается нехватка продовольствия. Мы собрали экспедицию и немного продовольствия, чтобы помочь им в эту трудную минуту. Так что, ребята, вперед! Продовольствие. Грузим в автомобиль и едем в путь. Нельзя, чтобы люди ждали. Длинная веревка. Я должен сделать морской узел, чтобы, не дай бог, продовольствие по пути не упало в пропасть. Ой. Сегодня добраться без приключений, поэтому придется постараться, чтобы доехать до туда. Надеюсь, у нас все получится. Мы взяли с собой несколько людей, они должны подъехать на место встречи, и там мы уже посмотрим, кто есть кто, на каких автомобилях и все такое. В общем, едем. Погода все неумолима, заметает снегом наши тропы. Будем следовать за этим грузовиком. У нас небольшие проблемы, приборы выходят из строя. Уже отказал тахометр, спидометр и топливо пока показывает все верно. Кстати, топливо у нас тоже на исходе, поэтому будем аккуратнее. Сзади Нива. Кажется, мы у нас на хвосте. Еще одна Нива. Итак, мы ждем оставшихся участников экспедиции и выдвигаемся в путь. Осталось немного времени, чтобы успеть до темна. Впереди ожидается Курка и Юга. Итак, у нас первые неприятности. Наш караван частично попал в снежную ловушку, поэтому мы отправляемся пока вдвоем. Будем их ждать там, на перевале. Нас ждут приключения. Асфальт закончился. И теперь нас ждут действительно интересные приключения. Скоро мы поедем вброд по этому озеру. По пути нас ждет Клондайк и кладоискатели, поэтому не переключайтесь. Уже в самом начале пути мы поняли, что ввязались в какую-то авантюру. Дорога закончилась после первого поворота налево, и дальше мы уже шли по грязевой жиже. Дорога закончилась. Но дальше закончилась даже грязевая дорога, и нам пришлось свернуть на замерзшее озеро. Вскоре после того, как мы свернули, у нас начались первые трудности. Одна из них засела в плотном весеннем снегу, который покрылся ледяной коркой. Но вторая Нива бойко преодолела эту естественную преграду и прошла на раскатанную дорожку. Вскоре ей пришлось развернуться, чтобы вытащить своего товарища. В этом деле нам очень пригодилась лебедка. Шаг за шагом мы освобождали маленькую бесстрашную Ниву из снежных сугробов, и вот она сдвинулась с места. Да, выбрались на дорогу пробитую. Наша экспедиция продолжается по заснеженной реке. Мы идем там, где боятся идти даже пешеходы. Как наши приключения? Пока мы встречались с небольшими проблемами в виде больших сугробов, но мы прорвались в колею. Сейчас едем по ней, потом будем пробивать дорогу сами. Дорога, дорога, ты знаешь так много. Это ведь волки, дикие звери.
погода совсем ни к черту, ничего не видно. Кажется, даже диким зверям сейчас не позавидуешь. Но мы идем в бой. Опа-на. Походу он сел. Да. Ну вот и приехали, начинаются первые сложности. Да плотно, говорю, оказывается. Кажется, приехали. Вскоре мы засадили обе Нивы, и нам пришлось освобождать их из ледяного плена с помощью простейшего инструмента — это лопаты. А назад? Потеряв Ловушки. 3 часа на этой вынужденной остановке, у нас все-таки удалось Крейзи. освободить одну из них. С ее помощью мы надеялись вытащить и вторую. Ну как тебе наши приключения? Отлично, мы должны помочь. У нас волки. Я боюсь. О-хо-хо-хо! У нас получилось, да! Ё-моё. Ага, сейчас ходом. Нормалек. Мы уперлись в тупик. Теперь нам нужно возвращаться и найти объездную дорогу. Вскоре нам удалось развернуться, и мы поехали искать новое направление, чтобы проложить там дорогу до населенного пункта, к которому мы везли провиант. Мы едем по какой-то тупик. Как сказать, они из первого прохода. Дорога, конечно, погода благоволит, и дорога тоже. Чтоб мы не доехали до нужного нам места. Будем пробовать? Будем пробовать. Мы блуждали по замерзшему озеру несколько часов, и вот, наконец-то, удача повернулась к нам лицом. Мы нашли съезд на более-менее проходимую трассу. Трасса проходила вдоль горного перевала, который нам необходимо было пересечь каким-то образом. Для этого нам необходимо немного подготовиться. Мы стравим немного воздуха из наших шин. Езжай в тайгу! Прощай населенный пункт. Здесь у них провизии вдоволь, поэтому наша помощь им не нужна. Постараться на техника мы сможем. Направо, налево. Сколько нам еще осталось? Сейчас я посмотрю по своей карте. Так. Кажется, осталось 1300 километров. Ого, горы! Чаще все глубже и глубже. Я уже слышу волков. Дива за нами шлеп-шлеп. Да. Я не могу сказать. Моя карта не показывает направление, она только показывает расстояние. Мы забирались все дальше и дальше в чащу тайги. Дороги становились все хуже и хуже, а горы все ближе и ближе. И это означало, что вот-вот нам нужно будет их перейти в каком-то месте. Попробуй отсюда забраться.
Наконец-то нам попался сворот на перевал, и мы, воодушевленные этой находкой, ринулись в бой. Но радость наша оказалась недолгой. Тропа была очень сильно размыта ливневыми потоками. Нам приходилось бороться с ней всеми своими силами. И вот, в какой-то момент, одна из них начинает зарываться. Проехав несколько километров по этому перевалу, мы обнаружили конец дороги. Это был не тот перевал. Мы решили развернуться, но тут что-то пошло не так. Боб, ты что натворил? Ты ведь машину не перевернул? Я вылез. Это просто... Как гремлин, блин. У меня проблемы. Смотри. У меня она не заводится.